Кто-то стучит в вашу дверь. И что это такое? Верите? Всем верить. О мой бог! Всем верить. Видел ли ты моего ребеночка? Она не... Чего? Какой-то... А, бэйби не в плане ребенок, а в плане бэйби. Чё, кстати, это вам не кажется, что это какая-то странная хуйня? Что ребенок это бэйби, и при этом бэйби это девка тоже. Это какая-то странная хуйня, да? Типа бэйби. Я только сейчас об этом задумался. Блядь. Это как-то вообще, да, как будто бы странновато. Малышка-детка. Ну, вам не кажется, что это кринж какой-то? Малышка-детка. Не, я понимаю, что есть всякие добрые, милые названия, да, в отношениях. Но я, например, такие никогда не использовал, блин. Малышка-детка, что-то без описания. Я бы сгнил с кринжа, на. Малышка-детка. Что-то за ужас, блин. Не знаю. А ты был в отношениях-то? А ты не пи***, давай, не, тоже сидит, блин. Kindly use headphones for a best experience. Я тут. Ладно, Эй, я отзовитесь. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Что это? Он Эй. исходит из коробки. О, Ой. что это, черт возьми? Что это Привет. за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Сколько парней было... Нет. Блять, много. Пошел нахуй. Нет. Где Ваня инсайдер? Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Так Я мало? думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Угу. Ладно, давай попробуем то, что нельзя Чё, загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты Не, понятно, а нахуй-то надо, ничего не можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Мне это напоминает, как мы в этом... в Gamble with Your Friends голову Дрейка взяли, тоже было полезно. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Ну, чел, видимо, через этот бодрок играет, блядь, за этого верите, надо было заплатить $10, кстати. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Угу. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о верите. Вот бы мне кто-то прислал мод тоже прикольный. Надеюсь, вы А поняли. мне не верите бы надо, мне бы Дженни мод был, не было, не было, было, были, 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 были. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть верите? Может И быть. все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Хай! Я. Мод на фембоя. Байтит. Да, блядь, Роналду-то не забайтить. Это чё, блядь? Ладно, 20 угля. Ага. Этого должно хватить. Ого, Для чего, здесь бро? так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. А где шарик твой? Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Какой звук издает мама? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер?
какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Берите свинью с экрана. Бро, у тебя мама за твоей спиной стоит, блядь, и отражается в мониторе. Ты Так, стоп. Верите, где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 70 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я был запланированным ребенком. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. А! Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? По идее, тут должно быть страшно скоро, да? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Угу. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Чё, Я блядь? его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Так, ну пока это видео, это большое испытание, блядь. Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может мне начать выращивать картошку? Верите? Да палки обменяй, дебил. Этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Так, ладно. Блядь, он умеет круглый дом строить, я не умею нихуя. Да нихуя себе! Ладно, я закончил свой Блядь, это лучше, чем любой, что я строил вообще в Майнкрафте. дом. Конечно, он выглядит отвратительно. Сука. но Отвратительно, он выглядит охуенно. То есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. И чё? Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Не понял. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Мой адрес. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у Это нормально, то, что я хочу этому верить и блядь, это пиздец, я больной, меня изумрудов? придурок. 23. Я просто смотрю на него, меня он раздражает, мне хочется его отпинать просто как мяч. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Ты не один такой? Мне лижут ногу. Прям сейчас, правую. Погоди, это одна. И рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это А было вдруг бы это та неплохо. деревня, где все пропали? Яблоки. Тут нет никого. Где Это жить? пиздец. Почему никого нет? Бля, только не говорите, что сейчас скример Погоди. выскочит. Это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Угу. Ну и ладно. Может, всех угнали в рабство. Ну, типа, вот это в Майнкрафте, когда всех жителей берут и под землю закапывают, это ж пиздец. Погодите, я хочу спросить, верите?
верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как Ой. будто был рейд жителей? Нет, Нет? Ну что, кто-то был очень голоден. Почему я-то нахуй? Я вообще сытый. Я поел творог с малиной. И с 5 жителями. мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Чтобы трахать твою маму. Потому что они переходят эту дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя сильная сторона. Да. Я на вершине горы. А будет страшно? Она походу плоская. Кто? Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Ага. Отлично, я закончил смотровую Неплохо, кстати. площадку. Нормально. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, Я ебать это не должен. что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Бургер Кинг, ха-ха-ха. Подожди, что? Что? Что с ним? Ой. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Нормально. Такая. Хорошая. Такой, с 40-х Это годов. На самом деле неплохо. Да. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у Мне тебя тоже есть прикольно. вкус. А. Чё, блядь? Я хотел бы так за чьим-нибудь домом понаблюдать. Прикольно выглядит. Мама. Доброе утро, верите? Есть Привет. что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Что? Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Ой. О, я могу это остановить? Мог бы. Мог бы? Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. А ты не хотел бы его спросить, что будет плохое-то? Бы спросил. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Ты только не это. Поехали. Ага. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет А следовать если кто-то обойдет вот так вот сбоку, что ты будешь делать? за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать.
Ладно. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Мгм, Это мгм. что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Так она же не будет открываться. Ладно. Че, стало еще страшнее. Ты... выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я... не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Да выкини уже на помойку, за Какой звук издает дверь? Ой. А, Ты это сделал? Привет? Ладно, верите. Вот ты... Ой, да ну на... Я не знаю, что Ой, происходит, но ты в порядке? А что твою мать нахуй! это за фигня? Останови это! Останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ебаться. Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Знаете, как звучит ночь? Сейчас. Блин, сука. Ну как сверчки? Это метель так звучит ночью, зимой. Я не знаю, Похоже? что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить А птички? Какие нахуй птички ночью? Ты что, больной что ли? Птички ночью спят, они не чирикают. защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним Железные птички. Ой, какой ты мудак. Господи, 2 недели. об этом. Отлично, я закончил Что, стену, но идиот что ли, блядь? она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Есть ночные птицы, но они вроде не Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Ага. Поэтому я поставлю сюда, и Бро, это не фонарик, по-моему. он будет тут, если понадобится. А где этот кружочек? Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Ну и все, и кидай его нахуй в лаву, и на том закончим. Нет. Нет. Это ты. Бери его за 2 уха и под эту музыку прям. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Я с тобой... На. Там что-то подразъебало, по-моему. А, нет, это... Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. И Я подожди. думаю, что ты знал, И подожги нахуй дом. что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это Ага. не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Ого. Вот тебе и Алиса AI.
С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Алиса, ай-ай. Ну ты бы не отправлялся в башню до свою, если так вот подумать, просто попивал бы куда-нибудь. Окей. Вдаль. Судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ага. О, у меня нет камня. Кам. Ладно. Придется развести костер. В доме, блядь? А пожар разве не разойдется? Ночь наступает слишком быстро. Нет. И тем более это скоро произойдет. Что странно, кстати. Но я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. Вон он там снизу, видишь? Окей, у меня есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Ладно, пойду спать. Verities nearby. Чего? Ой. Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Снимай О, фонарь. нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Есть пак Broken Script. Мы в него играли. Вот это как раз и тот, который я сказал, что нул. Ой. Это музыка верите? Ой, блядь. Верите? О, мой бог! Твою Нет. мать. Верите? Верите? Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Сука. На скромника похож. гандон. А продолжение вы увидите во второй части, да? Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько Позади потребуется. тебя окно. То, что музыка закончилась, это не значит Окно. то, что оно ушло. Окно. Я не настолько глупый. Урод.